У Слов'янську пройшли зустрічі випускників, виконавши прохання місцевої влади та відділу освіти, школи міста перенесли свята на пообідній час замість вечірнього. Але це не завадило найбільш відданим колишнім учням завітати до Альма Матер. Школа якось то становиться ближче. От ми ну, довго не зустрічалися, зустрічалися у 2011 році. Перший раз. Ну, якби кожен будував свою сім'ю, може бути так сказати. А от зараз якось -то, як то така вже ностальгия появляется, когда приходишь в школу. Школа, конечно, изменилась в лучшую сторону. Не видно привычной белой кладки, обшита вся утепленная. Я смотрел, даже утеплялись эти подвалы. Вот, отмостка сделана, крыша, окна поменяны. Все 10 лет, когда мы учились, все были яркие воспоминания. И хотелось бы, конечно, сбросить жизнь назад, вернуть, чтобы учиться в такой школе, чтобы компьютеры были. Ну, мы ж были, когда молодые, до этого ничего не было. Не менш яскраві спогади и у випускників 25-річної давнини. Для них рідна 12-та стала справжньою путівкою у життя. Прежде всего, вспоминаются люди, люди, которые были с нами, которые нас воспитывали, учили, учили многим правильным вещам, которые, к сожалению, сегодня, в сегодняшней ситуации э, позабыты. Поэтому э, Хотелось бы, прежде всего, поздравить их, пожелать им здоровья, благополучия, достижения всех поставленных целей и, конечно же, побольше благодарных выпускников и учеников. Это мой первый выпуск был в этой школе, поэтому первые выпуски они запоминаются на всю жизнь. Это лучшие дети. Я желаю им счастья, их очень рада видеть и рада, что у них все в жизни получается, что они оптимистичны, настроены на позитив и добиваются каких-то в жизни успехов. И они не подводят свою школу. И вот то, чему я учила, я думаю, оно не напрасно было». З 1963 року починаючи 12-та школа. Щороку випускає до 200 учнів. Серед них академіки і діячі культури, будівельники, вчителі, лікарі і спортсмени немає жодного випуску без медалістів. Хтось реалізувався у рідному місті, а хтось став відомим за кордоном. Але щороку всі вони долають кілометри і у першу суботу-лютого телефонують та приходять до рідної школи. Їм є чим похвалитись і за що подякувати вчителям. совсем недавно получила звонок из Будапешта от Мордовины Натальи Павловны. В театре оперы и балета возглавляет какой-то коллектив, который, кстати, под ее руководством участвует с украинскими песнями на международном фестивале и она получает золотую медаль. Вот буквально недавно. Складна політична ситуація, деякі проблеми із транспортним сполученням, фінансові негаразди все це дещо зменшило кількість гостей на зустрічах випускників. Але ті, хто все ж зміг потрапити на свята, сподіваються, що вже наступна зустріч пройде у мирі та злагоді, а отже, зустрінуться цілими класами. Пожелати хотілося би, щоб ну так матеріальна база далі укріплялася. естественно, качество преподавания было с каждым годом все лучше и лучше. Чего бы современным выпускникам пожелали, как уже более мудрые товарищи? Во-первых, чистого неба, чтобы не было войны. Это раз. Чтобы все были здоровы и работали на благо нашей страны, области. Память о школе, она ну, заставляет людей быть хорошими. Как сейчас школа себя чувствует? Много переселенцев, много работы. Школа организация рутинная, поэтому мы как тогда, так и сейчас учим добру, учим дружить, учим не подводить ни себя, ни своих близких, ни свою семью, ну и прежде всего школу. Конечно, я хочу, чтобы школа наша, вот так, как у нас написано вот там, школа ты в сердце моем, чтобы она и осталась в сердце. В этой школе учился не только я. Здесь училась моя жена, здесь училась моя сестра, здесь учился брат и сестра моей жены, здесь учились два моих сына. Вот. Поэтому мы очень благодарны Двинахе.